Ну, це ви по розрушенню вот так далі пройдіть, то там взагалі немає стінки попадали у чоловіка. Ну, Врачі приїжджають, вчора були это, ну, магазин відкрили, а так, що ну, багато хоче. <годно> ну це щось світ поки є. Засуха, все горить. Нема ні в кого нічого поливати, води немає, а то люди бідкаються. Це в кого так і ще колоді сісять, ще польють, а так багато, багато немає. Невражайний ряд. От сьогодні нам привезли, машина приїхала, ми заповнили літом сто Ну скільки в нас була об'єм, куди. Все нормально, Огород свій посадили. гуманитарку каждый месяц. Каждый день дают горячие обеды. Каждый день с 12 до часу. Это бак нам поставила администрация на нашу улицу. Вот сегодня буквально раздала водичку. У нас 13 домов, 23 человека проживают на улице. И три раза в недельку я выдаю. Слава богу, наше село не было под оккупацией, нас сильно бомбили, конечно. Ну, тяжело было, не было ни магазинов, не было никакой связи, ни света, ни воды. Проблема была, мы ходили почти за километр за питьевой водой под обстрелами. Мои котусики, вот вы, вот такие мы красавцы стали. Вот такие мы мамыны. Мамын, катусик мамын. И сейчас у меня 15 котиков и 8 собачиков. Так и живем. Большой дружной семьей. Люди возвращаются даже в разрушенные, там, где совершенно нет, сгорело все. Люди возвращаются в подвалы. Ну, возвращаются домой, домой. Дом есть дом.